Приветствую всех, с вами Сенсей. Давайте попробуем продолжить художественную игру «Ведьмак, мудак». Очень мне заходит и RDR 2, но из-за управления такой говнины я не играю в нее. Потому что портирования на клаву мышь не было совершенно никакого. Оказалось, что друид Мышевур запретил. Здесь все ровно, все идеально работает. Но с помощью ярла Краха Анкрайта и на джойстике, и так можешь, и так играть, как хочешь. А Rockstar — это последние ублюдки, блять, которых я уважаю. Последние в очереди. Да, они делают хорошие игры, но и говнину подбрасывают тоже, и с переводами, и так далее. Да. Мерзавцы, блядь. Фашисты, блядь. Ненавидящие, блядь. Другие народы, да. Ну, в семье не без уродов, как говорится. Поэтому все великие люди были немного треснуты, блядь, башкой об какую-нибудь тресню. Блядь, черт, давай веди меня куда-нибудь. Я что-то понять не могу, куда идти, блядь. Что-то он тут рисует мне эти буфера, блядь. Я не разберусь, блядь, как свинья в пути. Это что такое, валялся? Ну-ка, уйди-ка отсюда. Ты хорошо знаешь, блядь, урод, сука, я попался мне. Раньше здесь на самом деле. Все, пойдем. Пойдем. Корёбка, блядь. Ну как это? Зайдем? Зашли. Бежит там, что ли, чурбанёк-то там, блядь. Волан, блядь, волан. Так они и делают деньги, да, вот на этом Ведьмаке, блядь. То одно прикрутить, то другое, блядь. Ну, молодцы все равно, ребята. Они, блядь, никаких денуг не ставят, блядь. Все, перевод у них есть. Все дела, просто респект им. По сравнению с Rockstar, это просто ребятам уважуха, блядь. Не все ровно, но уважение, блядь, ко всем геймерам, блядь. А не к части геймеров. Чё молчишь-то, блядь? Фонтан, блядь. Тюльпан, блядь. Фанфан, тюльпан. Они бежали в сторону пещер. Великан гнался за ними. Надо это чиркнуть. Сохранить, блядь, да. На жопу сейчас посадит меня, блядь. Здесь где-то эти собаки жирные. Один из них споткнулся, но успел встать, прежде чем на него напал великан. Блядь, уже стрёмно, да? С великан будет самое интересное. Счастлив. Скоты. Зен видео. Вся там семейка АМД, блядь, я не видел. Вот эти коты оттуда, нахуй, вот эти великаны. За этой мусорной кучей. Кровавые следы ведут к пещере. Блять, я так и не сделал эту хренососень-то, блядь, похоже, блядь. Тресню ты это, я так и не сделал. Кошку-то эту вонючую, блядь. Ну, потому что я на халяву все хотел, блядь. Мод у меня стоял раньше, блядь. Халявный, да. Может, не пойдем туда, блядь? А этот барбус-то, блядь, бежит. Че он там своими пульками, блядь? Пуляй, не пуляй. Тут довольно глубоко. Не разобьешься. Думаешь? Может, попробуем? Он определенно шел туда. Жирный, он, блядь, просто шагнул туда, да, и все. Да? Барбосина это. И куда нам идти? Сейчас я что-то так понять не могу, блядь. Может, туземца спросить что-нибудь?
знаешь остров? Я никогда раньше здесь не был. Скажем так, я небольшой друг клана Тордорох. На самом деле, на Артскеллиге их вообще не особенно любят. Ты говоришь, вам не нравятся люди Сундвика. Но вы же помогли им после нападения великана. А ты, когда спасаешь людей во время шторма, сначала спрашиваешь, из какого они клана? Ну хорошо. Но потом вы дали им приют, а теперь отправились на великана. Да все просто. Отбить Ундвик – лучший способ выжить их с Артскеллиге. А с каким кланом у вас хорошие отношения? Ну, точно не с трусами из Броквара. Они будут говорить, что это неправда. Но 100 лет назад их ярл отказался идти на битву только потому, лет назад, что врагов вы видели, было дикари, больше. Блядь, на фарерах живут лгуны и злодеи, все это и, знают. И 5 лет, и 10, блядь, а 100 лет задирает назад. Нос. Клан Лугаса Безумного? Вот с ними все в порядке. Я думал, это ваши злейшие враги. Ну да. Другие кланы мы настолько не уважаем. Блядь, куда идти-то, святые кошаки? Пойдем. Пойдем. Куда пойдем-то, блядь? Через озеро переправимся. А как? Как упадем-то вверх? Сюда нам надо, блядь. Че, бегать, что ли, все? Здесь можешь как-то пройти. Утрый парень. Спортивный такой, блин. Эх ты, блядь! Куда вот сейчас плыть, блядь? Черт её знает, блядь. У меня и кошки-то этой нету, блядь. Вот, смотрите, собаки там летают. Ну, давай этот поджигай, Саид. Могу махнуть с пучки обоссать. Опа. Кишечник, блядь. Надеюсь, здесь нет этой дресни, блядь. Иди сюда, блядь. Крыса, блядь. Еще вдовушка, блядь. Сука, где она там, черт поймешь, блядь. Выплыл, блядь, поплыл. Чурбан, блядь. Металлический, ну. Блядь, уперся в какую-то дресню. Блядь, я вот сейчас назад, наверное, плыву, скорее всего. Смотрите-ка нам. Чё, у меня нет этой огнивы-то, блядь? Точно назад приплыл, блядь. Туда, где они летают, туда и надо, наверное. Вон я там, наверное, сверху спрыгнул. Подожди, пока с ним воевать, нам надо разобраться, куда нам идти, блядь. Сюда можешь попробовать. Разрубить. Сука, блядь! Крысы, блядь! Вонючка, сука, американская. Так, давай это кострище, блядь, смотри. Ну, камушек нашел. Пойдите, найди тут камушек. Опа, чур. Ты хорошо знаешь остров? Я никогда... Да, блядь, опять ты, козел этот, блядь, постоянно мне сейчас будет попадаться, блядь. Пошел нахуй. Пойдем. Блять, я заблудился в этой дресне уже, нахуй, реально, блять. Куда свалился? Нахер я сюда вообще выперся, блять. Их золотишко, что ли, смотрите, блядь. Намоем золотишко. Ковыряем, нет, нечем, блядь. Блять, тут тоже плохо. Блять, когда карты нету, подземелья, да. Хер знает, куда идти, чего, блять. Дыра какая-то. Доставай кишку свою.
Блять, я что-то не припомню, чтоб я где-то блуждал так, блядь. Заблудиться так, ну. Я не назад вот иду случайно, блядь. Тихо ты, не свались, блядь. Давай сохранимся. Смотрите. Ну чё, вроде он это что-то какую-то дресню поднимает. Чё-то кумекает. Блять, на одной руке хуярит тебя. Чё ты, блядь, петушок? Застрял, блядь. Насесть. Да угомонись ты уже, нахуй. Я и даже не знаю, как мне это включать. Шаг-то, блядь. Я никогда им не пользуюсь шагом. Бля, он сейчас наберет этих железок, блядь. Полные штаны, да. Хуйни всякой. Да, может, там. Эх, тихо ты, блядь. Сука, сейчас свалится, блядь. Мерин, блядь. Да куда ты нахуй? Угу. Что, блядь, подонки? Где она? Дайте нахуй, поджарь я вас сейчас тут шишечки вам, блядь. Смотрите, блядь, их сколько здесь есть крыс-то, блядь, недовольных, нахуй. Пастбище целое, блядь. Все, блядь, какахи все, блядь, поотваливались. Ты хорошо знаешь остров? Я на самом... Сука, этот чурбан, блядь, уйди нахуй от меня, блядь, подальше держись, блядь. Воняет от тебя, сучёныш, нахуй, сволота, блядь. Вот сейчас куда идти, блядь, а? Ненавижу эти пацаны. Я никак на самом деле. Вы видите, он, блядь, кружит прямо, блядь, как гарпия, нахуй. Сожрать, что ли, говнину какую-то. Че он там сожрал-то, блядь? Все, пошли сюда, вот на эту дресню. Зажигай, мужик. Это просто какой-то подъем, по-моему. Куда тут не надо. Разнесет он тут эту говнину, блядь, нет? Блядь, запутался он там. Нет. Давай спускайся тогда. Блядь, чуши. Он не съезжает быстро. Может, тут быстро съезжает. Смотрите тут. О, чемодан, блядь. Смотрите туда, куда-то надо идти-то, блядь. А как там пройти-то туда? Я не пойму, блядь. А? Чё-то там он не проходит, блядь. Титькой своей цепляется. Не запрыгивает он туда. О, запрыгнул, сучёныш. Я думал, эх ты, блядь, чё это такое? В неё всадили пол колчана. А что это за крыса? А, так это гарпия. Вот, мяу. Крысы эти мелкие, блядь. Не могу. Точно плюют там, стоят. Срутся, блядь. О, ну его. Эх ты, блядь. Сдохните, блядь, так. Пощелыки, блядь. Чего ты иволга-то мне дает, я уж не помню. Снимает, что ли? Говнина.
дойти. Пиздец, блядь. И где я сейчас окажусь, ну? Я и записаться-то забыл, блядь. Вот попал, блядь, а. Царский проёб. Вам хоть недалеко. Её зарубили. Да всё, пошли. Да, блядь, без этой херни-то, без кошки-то вообще, блядь. В прямом пересносном смысле, блядь. Отвратительно играть. Опять эти сейчас проститутки-то что ли здесь будут, блядь? Летающие, блядь. Точно, блядь. Да нахер они нужны, пошли отсюда. Куда ехать, как собачки, блядь? Куда идти-то, блядь? Я что-то идти-то не пойму, куда, блядь. Куда я в прошлый раз пошел? А, они не дадут сейчас залезть. Нет. Давай стреляй, мудозвон, блядь. Кишечный. Звени тут бубенцами своими. Ну, сколько мне еще ждать? С кем он разговаривает, блядь? Этому дураку этому говорит, блядь. Сколько ждать-то еще? Тупица, блядь. Ты когда стрелять туда будешь, блядь? Сука, блядь, срутся они на меня, блядь. Надо блок ставить там. Где вот она, тварь, блядь? Это встает он. Блять, они налетают прям вообще шустро, нахуй. Не заметишь, блять, как они... Блять, то у меня заряда нет, блять, то я не успеваю, нахуй. Сейчас я думал, что успею, нахуй. Все. Блять, смотри, опять он лезет ко мне, блять, этот козел, блять. Динозавр, блять. Мешок с говном. А, подожди-ка, залазить-то нам. Сейчас надо записаться, во-первых. Вот здесь чемодан это оголить. Ты хорошо знаешь остров? Сука! Пойдем. Ну, каких-то сделали бы определенных местах, да? Уж пилит эту игру, блядь. Я не знаю, сколько можно ее уже выпиливать, но... Скачет он тут, сайгак, блядь. А нахер, ну. Вот они опять эти козлята. Меня всадили пол колчана. Козлята учатся летать. Так, куда нам идти-то? Жечь будем этот свинок. Блять, прыгай быстрее от них, нахуй, от них, этих петушков, блядь. Ссутся они. И срутся, черт. Какую вот идти, блядь, в сторону? Да нахер они нужны, пошли. На свежий воздух, блядь. Че, он там бежит, что ли, нет? Мной. Иди сюда. Где ты, козленок? Чё, блин, он дурак, это сейчас его там завалит еще нахуй. Отходи от него нахуй, сейчас он дриснет. Чё ты, блядь, я думал, это он подбежал ко мне, блядь. А это, оказывается, кусок говна подбежал, блядь. Вы видели, что они творят, эти сектанты, блядь?
Говнина это на ходячая. Под забором. Все, давай, чик. Отойди, ее сейчас сдует тебя еще нахуй. Нихера, че это такое, блядь? Я не пойму, че у меня слабый он, что ли, или чего? В чем дело-то, блядь? Мужик, блядь. Блядь, трубку какую-то взял. Говнину, всю говнину собрал. Давай, зажигай. Где тут еще? Я что-то не помню, что тут надо сделать. По-моему, куда-то дальше пройти. Здесь вот обвал, блядь, я помню. Пройдем. Как-то через здание проникнуть. Есть контакт. Подвесили кого-то. О боги, там человек 20. Но Хьялмара. Боги всех. Говорит, о, боги. Человек 20. Пошли давай. Нужен ключ. Ключ у кого-то в штанах, похоже. Ехал, ничего себе, блядь. Ехал, нифига себе. Ехал здесь. Смотри, смотри, 10, блядь. Пытается. Кто здесь? Да, вон, вон собака. Эх ты, блядь. Живоглоты, блядь. Поганые, нахуй. Трутся они, смотрите, эти. Кто это такие, блядь? Что вы за мерзавцы, блядь? Блядь, они что-то лупят меня, да, конкретно, блядь. Смотрите, блядь, просаживают меня, блядь. Жизнюху, блядь, блядь. Да я его обработаю, блядь. Чё ты тут палкой своей, блядь? Пойди найди тут ножичек. Где же этот ключик, мучик-то, блядь? Блять, этот конь серокорбый, но я уже задрал, блять. Робин Гуд, блять, вонючий, но. Давай тут пошарим, блядь. О, что-то нашел. Какую-то херню. Кровь нашел. Давай еще. Много старых следов. Великан, должно быть, часто туда ходил. Они не нападают на великанов, да? Собаки-то. Надо пошарить тут у них. Смотрите, блядь. Чё себе. Подарки, блядь. Великан. Уголь, блядь. Вы видели? Чемодан какой, блядь. А там всего лишь уголь, блядь, лежал, да. Всё, нахуй, урод, блядь, жопи ноги. Блядь, тут надо ткнуть обязательно, я всё забываю. Не просто направить, а ткнуть. Так, погодите-ка, а чё-то у меня стрелы-то, блядь, другие стоят. Ладно, с мечами потом теперь. Ч
что надо сделать, я не пойму. Вам не кажется, что нужно, блядь, сохраниться, блядь? У нас сейчас захоронят их. Сохранимся. Я что-то там не обыскал, вот смотрите-ка. Что тут такое я не нашел, блядь? Что тут надо нарыть-то, я не пойму никак, блядь. Что-то тут надо сделать. Че он там шарохается, этот дурень, блядь? Пугает меня, блядь. Че он там делает, блядь? Какая кладовка, такие мыши. Чего? Че за бредятина? А, вот смотрите, что такое. А, так это там на улице горит. Там подходи. Все, я что-то там шарю. Он шел в ту сторону. И? Блять, не пойму, что ему надо это. Шакалу. Ох ты, бабусики тут. Да. Барбусики, блядь, попрятали. Винишка стала дорожать. Зарплаты стало не хватать. Блять! И так не еды. И слава небесу. Опа. Камушек. Я так и не понял, что тут надо сделать, блядь. Всосать не могу в эту всосалку. Только не подобрать, блядь, эти. Кто там храпит, блядь? Кто там такой тусуется? Смотрите-ка, вот здесь вот тусуется, блядь. На улице там, блядь. Кто там тусуется? Ну это у вонючки этой, наверное, следы. Эх ты, блядь! Мерзавец, а мерзавец, блядь, вышел. Что-то переправиться, я что-то не пойму с заданием, что происходит. Может, я уже пропустил его? Какого-то козла, блядь, надо найти, блядь. Нахер он мне нужен-то, это козлёнок-то, блядь. Я не пойму, но. Инструменты какие-то надо найти. Вы видели, что тут? Я, видать, их не нашел, блядь, этих инструментов. Кто их тут? Хавал куда, блядь? Так это мечи валяются, блядь. Чи хоть бери и дрочи, блядь. Он что-то вот около этого трупа вот встал, а что-то... Такая кладовка, такие мыши. И? Какая кладовка, такие мыши. Взорвать тут нахуй все. А? У меня где-то есть это херомянти там. Подожди-ка, блядь. Картечью, блядь, пиздануть. Да этому сейчас я, блядь, башку-то снесу, блядь. Мне что-то уже надоело тут, блядь, искать эту дрянь. Блядь, ведь нужная вещь-то, похоже, блядь.
закрыто, блин. Ну, давай попробуй. Пока вон куда, ёпта, я здесь тусуюсь, на. Может, он вообще где-нибудь инструмент вон там, на. У этих помоечников, блядь. Идите сюда, ублюдки, блядь. Кони в яблоках, на. Опа. Ёпта. Ну-ка, пойдем. Иди сюда, блядь, мужик. Надо пропститься, блядь. Черкануться надо. То я истратил все эти погремушки-то, блядь. Ага. Смотрите, он там дерется, этот дурак-то, блядь. Смотрите, блядь, убежал, это убежал этот, блядь. Подонок-то, блядь. Нихуя себе, блядь, чуть не... Вы видели, блядь, этот шибанье, блядь? Мешок с говном, блядь, чуть не задел меня, блядь. Просто я вовремя отскочил от этой обезьяны, блядь. Должно быть, о них Иоанна и говорила. Блядь, какой-то говни... Да и этот дурак вечно, блядь, под ногами путается, на... Чушок. Есть тут чего? Нет у нее поживиться, блядь. Опять он набрал как всякой дресни, блядь. Так, погодите-ка, давайте это сделаем по уму, да? Где у нас это задание-то? Бронник-то, где у нас этот бронник, блядь? Здесь вот сейчас что за задание? Понять не могу. Вот это вот, опять нахуй. Что тут такое задание? Так, давайте выбросим что-нибудь. Денег все стоит, да? Вот этот говнину, что ли, выбросить? 1000 вон. Блин, чего он такой дорогой, блин? Расход больше, что ли? Блин, с камнями. Так, а мы же разобрать можем, нет? Подождите-ка. Разбирать же может, нет? Или только там, когда к этому козлу, блядь, придешь, так, разбирать. Ремесло. Вот ремесло-то, блядь. А, это делать. А разбирать как? Да куда ты взял? Че ты тут взял-то, блядь? Вот смотрите, тут 700, это вообще 200 рублей, блядь. Говнина какая-то за 200, блядь. Вот за рубль бери, на. Потом разберемся, на. Так, где тут цена-то? 700 там, да? Два процента, три. Чё, я так ничего не сбросил? Чё сбросить-то, блядь? Ничего я не сброшу сейчас. Пошли они нахуй. Надо искать бронника, ну. Сбросить все, продать, распродать, нахуй, к чёртовой матери. Где вот он, этот козлёнок, блядь? Алхимик вот здесь, что ли, блядь, да? Где это чучело, блядь? Чё, ни одной нет, что ли, этой фишки-то, бля? Пивнуха вон я вижу, бля. Все есть, кроме этого ублюдка, на. Нет, он есть где-то вот здесь наверху, вот здесь вот. Мастер-то, блядь, этот, злупастер. Где-то он там, блядь. В этом, это, в штабе у них. Помоечник какой-то, блядь. Нет, ты тоже
тяжко было прибить всю эту чертовщину. Мои маленькие. Вот здесь налево, по-моему, на балконе, блядь. Не знаю, что. Может, а, вон эта тельняшка. Из большой земли. А нам потом их трупы искать. Направо, значит, они налево. Это еще что? Где он, блядь? Гравировка. Украшение. Привет тебе, Белый Волк. Да. Лучшая мастерская доска. Воспользуюсь случаем в этом убедиться. Осмотрись. С удовольствием взгляну на товары. Вот разобрать на. Да разбирай, чертовой матери, все нахер, блядь. Там потом разберемся, блядь. Нахер этот плащ-палатка, тоже нахуй разобрать. Ну ладно, хватит разбирать на. Продать надо сначала. Где это? Продать-то у нее. Блять, здесь с камнями. Камнями тут все. Ну вот и избавились мы от всего. Че? Всю эту дресню его, блядь. Да вранье это 7. Хера не 7. Почините. Теперь можно прощай-прощай, ничего не обещай. Да. Будь здоров. Давай, летчик-космонавт. Где этот остров невезения? Чего он мне показывает куда-то, блядь, поймешь куда? Вот мне что надо, блядь. Нахер он мне тут показывает всякую хуйню. Обыскать, блядь, опять обыскать её. Я так и не понял, что тут, блядь, где мы тут что потеряли, блядь, не знаю, но. Все, мне кажется, надо бросать это задание, блядь. Надо забрать тут сразу все это. Вот здесь вот что-то... Потерял я, блядь, потерялась я, блядь. Может, вот, вот сюда куда-то надо, блядь, поискать. Может, сзади здание, блядь. Вот сюда он запрыгнет, интересно. На эту штуку. Как будто специально сделал. Давай, мужик, блядь, Казбек. Гонщик, блядь. Блядь, сейчас застрянет в текстурах сейчас, блядь. Нахер, все, пойдем отсюда. Вот здесь показывает, наверное, вот сюда надо идти просто и все. Он точно, блядь, начал двигаться, блядь. Мне тоже эта говнина не очень нравится. Сделали как... Сразу бы... Хотя сразу тоже. Поставишь сразу, будет понятно, куда идти. Где этого коня сейчас искать, блядь? Жирного. По следу идем. Бегем по следу, бегем. Что-то вылетело у меня, блядь. Напряжение мало, процессор, блядь. Сейчас прибавил. На один шаг. Да хер поймешь, это тоже лютая игрушка, блядь. Такая вообще, блядь. 50 кадров, блядь, с записью, да еще с шейдерами. Очень неплохо держит. Всякую дрянь, блядь. Как, блядь, ребенок, блядь, все в рот тащит, блядь. Не прошел этот номер.
Ты хорошо знаешь орки? Я не на самом деле. Сучара, блядь. Пойдем. Ну вот когда вот я уже обо всем с ним поговорил, надо отключить просто эту говнину и все. Зачем это нужно-то, блядь? Вы видите, сколько косяков? Они, блядь, графику прикрутят. Тут, блядь, работать над игрой, тем более работать над лицами, блядь. Потому что одни и те же рожи, даже главных героев рожи. Это просто дико раздражает, блядь. Там что-нибудь усы или парик приделывают и все, ну, господи. Вы видели, блядь, какие они мерзавки, блядь. Сука, бабы есть бабы, блядь. Тут же реагирует, ну, во всякую хуйню, блядь. Вон она, тварь, блядь, где-то летает там. Сейчас я с ними покончу. Уворот. Давай с уворотом. Блять, вы видели, он дрочилу уже поднял, блядь, стрелять, блядь, этой хуетой. Холостыми своими, блядь, патронами, блядь. Да, блядь, тварь, нахуй. Почему у меня этой хуйни-то нет? Я не пойму, они сожрали у меня ее, что ли, блядь? Я нажимаю, ее нету. Когда она бьет, блядь, пропадает, что ли, она, эта хуета-то у меня? Я понять не могу, блядь. Может, пропадает у меня это, сжирает она адреналин у меня, может, это курица, блядь. Летающая мерзавка. Ох ты, орел какой, блядь. Стай ворон, блядь. Гарпий. Шериф. Волан? Я был уверен, что ты погиб. Куда ты подевался? Голос, конечно, такой, да, подобрали, блядь. Одна. Чпошный. А ты не мог подождать. Сорвался. У этого и то круче, блядь. Я боялся, что кто-то украдет этого великана. Вот сейчас я краснеть буду. Солнце вышло. Минус 18. Если бы ты об этом знал, 16. Отправился бы с ней, так ведь? У меня, по крайней мере, был бы выбор. Подожди, я еще не поблагодарил тебя, Геральт из Ривии. Я всегда буду помнить, что ты пришел ко мне на выбор. Я что-то искал там, надо было просто идти и кольцо само за собой, блядь. Твой отец прислал меня к тебе. Я не вернусь, пока не одолею великана. Да что ты говоришь? Но сперва нужно перевязать Лейфа. Лейф умер. Что? Нет, он просто без сознания. Он потерял много крови. Он мертв. Я в этих вещах понимаю. Чувствует ты. Да похоже, блядь, мертв. И понимать не надо. Просто этот туповатый, блядь. Что погрузит этот меч в сердце великана. Проебался, блядь. Долбоящер, блядь. Ну все, оставь его, пошли. Ты идешь со мной? Глупый вопрос. А ты? Нет. Геральт, присоединяйся к нам. Нет. Пойду. Не пойду. В каком-то кино. Не пойду. Идем. Шире шаг. Вижу, тебе прям не терпится. Блядь. Сохраниться надо сейчас. Опять будем 10 раз переигрывать. На лестнице, что ли, туда вот? Кто это, блядь, господи, это напугал, блядь, чурфан? Вот это. Блин, кто это, блядь, ну, зомбак какой-то попался, блядь. Здесь есть что-нибудь поживиться-то, блядь? Давай своим кошачьим, блядь, глазом, нахуй. Проткни тут все, блядь. Хера тут нет ничего, блядь. Ребятки, нахуй. Далово. Не хотите ли вы увидеть Кидалова? Вот оно вам, блядь. Вот он туда залез, этот чурбан-то, блядь. Жирный кот. Баюн, блядь. Геральт, помоги мне это разломать. Отсюда мы точно дойдем до пещеры великана. Я рядом стою, ты хули орешь-то? Шелупень вонючий. Я прикрою тебя. Встану так, чтобы не упускать великана из виду. Привет. Как вы собрались вдвоем, блядь, великана лупить? Вы чё, ребятки, блядь? Подожди-ка, мужик, нахуй. У тебя там ни картечи, ни хренечи. Ничего нету, блядь. Вообще-то ночью надо было, наверное, его мочить. Или без разницы здесь.
Сейчас его за титьки-то, блядь, подергаем, блядь. Великан этот вонючий. Все холоднее. Кощей бессмертный. Уже близко. Да, близко, близко, ты расти, моя пиписка. Осторожно. Один неверный шаг, и ты его разбудишь. Кто здесь? Вставай! Так, сейчас поднимем мы его. Эй, выпустите меня, пока он не проснулся! Да выкуси, сучара, блядь! Она где-то здесь. Нет, подожди. Ты знаешь, как называют Виги? Помешанный. И не без причины. Пусть он лучше посидит в клетке, пока мы не покончим с великаном. Конкрайт! Ты сдурел? Я думал, это твой товарищ. Да, и поэтому я знаю, на что он способен. Выпустим ее. Нам выпустим лишнее его. Плечо не помешает. В бою с великаном лишний меч не помешает. Да. Даже в руках безумца? Я все слышал, Анкрайт. Выпустите меня сейчас же. Жди. Какой здесь, рогатый, я черт. Найду ключ. Ключик-мучик. Где же ты, ключик-мучик? Где ты, говнина, блядь, жирная, блядь? А? Блин, куда пошел ты, блядь? Буржуй, блядь. Квен, наверное, да? Блядь, сука. Я себе, блядь, сказал, я себе, блядь. Царский проёб, блядь. Чё, ебанашка, блядь? Сожрёт он его сейчас, нахуй. Там, по-моему, нужно было медленно идти, блядь, по-моему, блядь. А я не знаю, как ходить. Он мне только бегает, блядь. Ничего себе, блядь. Якорь всё, во всё пузо, блядь. Твою мать, себя пизданул, блядь, я. Да куда ты нахуй, блядь? Лезешь ты ему... На, по сусалам, блядь. Мешок с говном, блядь. На, типа, по какахам-то, блядь. Да вон эта птичка у него, смотрите, какая маленькая, блядь. Хрен попадешь. Попал, блядь. Попал, сука. Предплечье, блядь. Брюхо, блядь. Какахи сейчас полетят, нахуй. Блядь, судя по его башке, он должен быть бестолковый, да? А блядь, мужик, не дурак, нахуй. Корабль какой-то строил, блядь. Куда плыть хотел, блядь? Не вини себя. Виги был непредсказуем. Насколько я его знаю, он бы тут же бросился на великана с кулаками. Ну чё, блядь, как раз бы отвлёк. Да? Спасибо за помощь. Лиздём соски, блядь. Он рогами бы его прошиб, блядь. О Геральте, убийце великана. Да пошёл он нахуй ему, блядь. Он ничего не делал. Лучше, чем Блавикинский мясник. Пойдём отсюда. Пойдём. Такой, блядь, чурбан, да? Страшный, блядь. Ужастик, ёпта. Ты возвращаешься на Артскеллер? Да. В конце концов, мне же надо короноваться. Подождите, они ещё какую-нибудь придумают, блядь. Анимацию исправят там или ещё что-нибудь, блядь. Кроме лиц, ёпта. Может, стоило идти одному, как Келлис? Они что только не делали с этой игрой. А лица так и, блядь, не сделали. Ты жалеешь, что затеял этот поход? Теперь это не имеет значения. Великан мертв. Пухает, как он, да, мой герой? Фудрика могут вернуться домой. Нажрался, а всякой хуйни, видели я там? Уже херачивает. Да, ей повезло. То есть герой. Только из-за этого у нее такая рожа. Она постоянно со мной состязается. Накормил я его херни всякой. Но раньше всегда побеждал я. Все забудь. Ну, мне пора в путь. Прощай, прощай, бывай, ничего Геральт. Не обещай. Спасибо за помощь. Бывай, Анкрайт. Скатерть удары.
Давайте, ладно, я думаю, что надо на этом заканчивать сегодня. Всего доброго, берегите себя, жду вас на прохождении дальше. До новых встреч.